Приветствую, с вами программа «Отражение», я Оксана Пилькина, и сегодня мы будем говорить о стратегии развития региона до 2020 года. Мои собеседники – Виктор Коваленко, директор Департамента экономики Харьковской областной государственной администрации, и Виктор Суботин, председатель постоянной комиссии областного совета по социально-экономическому развитию Харьковской области, генеральный директор Турбатома. Итак, собственно, о стратегии. Она принята, она уже работает. Каковы приоритеты развития региона? Вот что самое главное заложено в эту программу? Ну, я прежде всего хотел сказать, что это... Фундаментальный документ, над которыми работали как эксперты, в том числе международные эксперты, так и ведущие наши научные эксперты, которые работают в высших учебных заведениях, представители областного совета, ну и, конечно же, областная государственная администрация. Поэтому нами была принята стратегия развития Харьковской области до 2020 года, которая направлена на конкретные направления, которые будут развиваться в Харьковской области в период 2020 года. Конечно же, учитывая потенциал Харьковщины, промышленный, научный потенциал, были определены так называемые якорные проекты которые на сегодняшний день уже реализовываются. Но, тем не менее, мы получили достаточно серьезную оценку наших зарубежных европейских экспертов, также и наших ведущих э, руководителей э, научных центров, таких как э, профессор Гейтс, таких как э, тот же министр экономического развития и торговли господин Абравяовичев, господин Шинкев, они дали высокую оценку данному документу. Кроме этого был разработан и принят на сессии областного совета план мероприятий по реализации данной стратегии в котором конкретно определены проекты и направления также, которые на сегодняшний день реализуются. Мы получили порядка 800 таких проектов не только от наших органов местного самоуправления, районных государственных администраций, а также от высших учебных заведений, от общественных организаций, предприятий частного бизнеса ассоциаций, разработав и рассмотрев данные проекты, которые подготовлены по определенным форм, по, по определенным формам, мы отобрали 600 таких проектов, которые были утверждены на сессии областного совета. Учитывая то, что на сегодняшний день приоритетом для Харьковской области является машиностроение, энергомашиностроение, сельское хозяйство, мы с международными нашими партнерами работаем в направлении реализации данных проектов и учитывая тот интерес, который есть в наших зарубежных партнеров и также то, что на сегодняшний день мы четко отслеживаем модернизацию наших предприятий, то есть увеличение капитальных инвестиций в собственное производство. Если, сказать, если взять, допустим, сельское хозяйство, то на сегодняшний день общий объем капитальных инвестиций именно направлен на то, чтобы оборудовать, поставить Новое оборудование, новое производство – это 20%. И мы четко отслеживаем эти моменты, оказываем полное содействие. С одной стороны. С другой стороны, если взять подготовку документов из самих проектов, это достаточно серьезная работа. И на сегодняшний день мы отмечаем... Э серьезную помощь э, от таких известных э, организаций и банков, как Европейский банк реконструкции и развития. Такая компания, как известная, как PricewaterhouseCoopers, э, Dragon Capital, э, Европейская бизнес ассоциация они активно участвуют в подготовке документов для подачи и реализации данных проектов. Что касается промышленности, я бы хотел э, передать слово Виктору Георгиевичу. Спасибо. Вы когда руководитель вот, крупного, успешного предприятия, вот ваша оценка стратегии развития, да. вот и чем, и как будут жить крупные предприятия? Понятно, спасибо. Ну, прежде всего, я как депутат областного совета, председатель постоянной комиссии по социально-экономическим вопросам, хотел бы проинформировать зрителей о том, как готовился этот документ, как он разрабатывался и принимался. Ну, принимали участие все депутаты, желающие участвовать в разработке этого документа, который основополагающий для нашего региона. Достаточно подробно мы в рабочей группе дали оценку и возможностям, которые мы имеем потенциально в регионе, и какие хотим получить результаты вот в той перспективе, которую для себя наметили до 2020 года. С одной стороны, Харьковщина уникальна в масштабах Украины именно своим составом населения. Вот у нас 50% населения это город Харьков и 50% это Харьковская область, причем сконцентрировано в Харьковской области тоже на, на небольшом количестве районных центров. Это, это Лозовая, это Купинск, это там тот же Первомайск. Таким образом, те средства производства, которые формировали область, они сконцентрированы в этих регионах, а половина это, это харьковчане. И перспектива развития региона, она, конечно, связана с созданием и развитием рабочих мест именно в этих э, сложившихся э, экономических, э, важных для нас э, отраслях и территориях. Поэтому по каждому районному центру была изучена ситуация, определены возможности и механизмы, которые позволят центру развиваться. По городу Харькову, соответственно, было, были привлечены, как сказал Виктор, э, научные, ученые, специалисты Харьковщины. К счастью, мы обладаем значительным потенциалом. И, с одной стороны, была деталировка возможных проектов. С другой стороны, в сам документ вошла стратегия. Как бы не тактика, не план действий по дням, а стратегия развития этих регионов, о которых я уже сказал. И в этом отличие принципа подготовки документа. Что касается непосредственно промышленности. Ну, Харьковщина промышленный центр, и в этом наше большое достояние. Я хочу поздравить харьковчан буквально с прошедшим днем машиностроителя, который был вот в прошедшее воскресенье. И очень важно, что в Харькове работает промышленность, работают реальные предприятия. Да, есть сложности, да, есть текущий момент перехода на новые рынки сбыта. Но есть колоссальный потенциал промышленный, который мы обязаны и сохранить, и развивать. Ну, во-первых, это военно-промышленный комплекс, который, да, Харьков всегда славен целыми как бы, направлениями, да, и бронетехника, и самолетостроение. Сегодня это все включено в вертикаль управления Укроборонпрома. И здесь вот в стратегии, о которой мы говорим, тоже механизмы взаимодействия областного уровня администрации совета с кабинетом министров с тем, чтобы развивать предприятия, которые существуют де-факто на Харьковской земле до Юра подчиняются Киеву. Предприятие энергомашиностроительного комплекса турбатом, электротяжмаш. Украина входит в засадку стран мира, которые способны производить такое высокотехнологическое оборудование, как энергетика, как энергетик, э, турбины, генераторы, сопров... те же котельные оборудования развито на Харьковщине. Мы должны сохранить, мы должны развить этот сложившийся комплекс. Ну и по другим отраслям промышленности. Ну, есть целый ряд мероприятий, которыми мы занимаемся. На примере того же Турбатома хочу сказать, что за последние 8 лет вот, работы нашей команды на заводе мы в тех вложили более 70 миллионов долларов США. Это колоссальные средства. Мы закупили самое современное оборудование, металлообрабатывающие центры, фирма Вальдрих Кобург немецкие. И вот монтаж заканчивается. Третьего станка в течение октября месяца нам немцы передадут в эксплуатацию. Мы полностью модернизировали литейное производство, кузнечное производство. И мы обладаем сегодня всем набором технологических возможностей для производства любых видов техники. Ну, в первую очередь, конечно, турбин, но и по другим направлениям способны строить необходимое стране оборудование. И благодаря тому, что мы провели эту модернизацию и обучили людей работать на современных станках, а это выпускники вузов харьковских, это наша связь с наукой, о чем мы с Виктором говорим. Так вот, благодаря тому, что мы это сделали, мы вышли и выходим, активно выходим на рынки западные, на рынки других континентов. Да, это сложно, да, жесткая конкуренция там, с мировыми производителями, и Сименс немецкий, и Alstom французский, азиатский регион активно развивается, те же китайцы, корейцы, но мы на их уровне сегодня, потому что были вложены э, умы, средства и таланты в, в наши промышленные предприятия, турбатом в частности. В тесной кооперации с электротяжмашем, мы на одном валу, турбина-генератор, мы только вместе можем поставлять нашу продукцию на электростанции, и нам очень важно, чтобы наши два предприятия в этой связке оставались и работали. Поэтому как бы ни было сложно на фоне изменения рынков сбыта от традиционных восточных, скажем так, для нас до новых западных, это реалии жизни, мы должны их осознать, и мы должны ими заниматься, и мы находим эти рынки, мы подписали в этом году более 20 миллионов долларов с венгерской компанией. Мы подписали вот на инвестиционном форуме с австрийской компанией, будем поставлять через нее и в Болгарию, и в Финляндию. Мы ведем переговоры с американской компанией Халтек по строительству э, с Хаята, это централизованное хранилище ядерных отходов. Вчера я был в Киеве, в том числе подписали меморандум, летим в Брюссель в, в ноябре, подпишем договор. Э, таким образом, дорога силит вперед идущие. И программа, о которой говорит Виктор, это как раз дорожная карта, по которой нам нужно идти в регионе. Ну и конкретные предприятия преодолеют этот путь. Скажите, вот, это успешный пример. А если предприятие, ну промышленное на Харьковской области, которым будет достаточно сложно выживать в условиях экономической, да, вот? нестабильности, в условиях военного конфликта, с потерей этого рынка сбыта. Вот есть ли такие предприятия, которым нужно как-то способенному помогать, поддерживать? Абсолютно вы правы, что есть такая ситуация, и по предприятиям, я думаю, Виктор Георгиевич меня э, поддержит в том плане, что э, необходим серьезный менеджмент. Понимаете, все привыкли, когда была система, когда давали заказы чек делал и не думал о том, что может быть завтра. Но я хотел бы остановиться на некоторых других аспектах. Они касаются данного вопроса, который вы мне задали. Это, конечно же, рынки сбыта. Конечно же, есть ситуация на сегодняшний день, связанная с боевыми действиями. А рынки сбыта у нас были ориентированы на 60%, практически на Российскую Федерацию, особенно на машиностроение. То на сегодняшний день, если взять малый и средний бизнес, то они могут гибко, активно и быстро переориентировать свою продукцию, найти новые возможности, потому что продукция, она... Э достаточно э, приемлемо для европейских рынков. Это продукция сельское хозяйство и переработка и так далее. А если взять, допустим, крупные промышленные предприятия, такие как авиационный завод, либо другие, которые производят агрегаты, это уже серьезно. Поэтому э, я хотел бы обратить внимание для э, наших зрителей в отношении малого и среднего бизнеса. И отмечаю, что только в 2015 году у нас увеличилось количество предпринимателей на 11 тысяч человек. Это говорит о том, что тот мораторий, который был э, принят э, в правительстве и поддержан президентом, он сработал. Это касалось и проверок предприятий. И эта ситуация, люди уже привыкли к тому, что, безусловно, есть моменты, которые связаны с проверками, и мы видим четко работу в направлении коррупционных действий. И для жителей Харьковской области уже не новость о том, что арестовали прокурора, либо замначальника милиции, но это отдельная тема. Но, тем не менее, предприниматели имеют возможность работать в этом направлении, в том числе с помощью грантов. Вот, пожалуйста, Европейский Банк реконструкции и развития. Великолепное предприятие «Приправка», которое с помощью европейских денег сделало серьезные мощности, где работают жители Харьковской области, Харькова, получают достойную заработную плату и так далее. Поэтому, учитывая серьезный потенциал Харьковской области именно в сельхознаправлении, мы четко отмечаем на сегодняшний день серьезную модернизацию наших предприятий. И на сегодняшний день планируется в ближайшее время создание комплекса, свиноводческого комплекса в Дворичанском районе на 24 тысячи голов. То же самое касается развития ферм и комплексов животноводства. И в этом направлении у нас зеленая дорога, извините за такое высказывание, в Европу. Именно на сегодняшний день наши партнеры в Европе заинтересованы в том, чтобы не только приобретать нашу продукцию, а в том числе с их помощью реализовать эту продукцию в третьих странах. И поэтому вопросы перехода на другие рынки сбыта для нас очень актуальны. И в этом направлении проводится серьезная работа с нашими партнерами, не только европейскими, и с американскими, с других стран. И этому подтверждение абсолютно 4 сентября инвестиционный форум. Ни копейки с, бю с бюджета государственного не было э привлечено, потому что есть соответствующие нормативные акты, которые не позволяют э выделять средства. Но, тем не менее, такие крупные компании, как Филипп Моррис, как Амкор э Ренч, как Несли, э другие институции, а Агентство международного развития США, Сигма Блейзер, которые извините, добровольно предоставили эти финансовые средства для проведения столь мощного мероприятия, в котором принимали участие более 450 представителей бизнеса, дипломатического корпуса и другие регионы, побратимы, которые к нам приезжали, в том числе и министр сельского хозяйства в Албании. Интерес есть, интерес огромен, учитывая то, что 150 километров от нас происходят боевые действия. И, скажем, вот хотел бы привести пример работу посла Канады в Украине, который за кратчайший период в течение месяца оказал содействие, лично посмотрел на работу наших предприятий и ознакомился с ситуацией в области. И у Министерства иностранных дел Канады было своего рода рекомендация о том, чтобы канадский бизнес и инвесторы не приезжали в Харьков в связи с э, ситуацией, связанной с боевыми действиями. И вот буквально у нас несколько дней назад мы получили информацию о том, что канадский бизнес, э, канадскому бизнесу рекомендовано работать в Харьковской области. Мало того, э, мы получили предложение от, наших, э, от нашего землячества об открытии офиса Харьковской области в Канаде. И есть предложение из Квебека, из Онтарио. И это результат того, что Харьковская область провела совместно с посольством США огромную работу в отношении открытия офиса Харьковской области в Вашингтоне. Поверьте, это не бутафория, это конкретная работа. И мы чувствуем уже результаты данной работы. На нас смотрят. Наш губернатор выступал в Конгрессе США с предложением о торгово-экономическом сотрудничестве, о а сотрудничестве в области привлечения инвестиций, образовательном цикле и так далее. Это, я считаю, достижения реальные. Проработал много лет в областной администрации, у меня есть чем сравнивать. Я вижу конкретные результаты и серьезность подхода к намеченным целям. И на сегодняшний день э, наши предприятия начали активную работу э, с нашими партнерами такие э, компании, как Маст Ипра и Бэп, как Энд Вилкок. И серьезно есть контракты. Буквально на, на прошлой неделе представители американской компании были в Харькове. И э, на сегодняшний день реализуется кон, э, ком, э, контракт в Купенске по двум ТЭЦам, мини-ТЭЦам. Это сумма не менее 40 миллионов долларов. И есть договоренность о том, что еще э, э, рассматриваются вопросы э, по... 47 таких объектов, которые, в которых э, компания БЭП, как НДУ, как имеет желание поучаствовать. То есть это четкая, серьезная, системная работа. Начиная от районных государственных администраций, э, областной администрации, в тесной взаимосвязи с правительством, с администрацией президента, мы э, видим серьезные направления и возможности развития Харьковской области в целом. То есть популяризация Украины и Харьковской области в мире движется уверенными темпами, а энергонезависимость заложена в да, я, стратегии? Как если она... позволите, да, я хотел бы, говоря вот о перспективах и рынках сбыта, хотел бы отметить очень, важное, очень важный вопрос, это развитие внутреннего рынка. То есть любую сложную машиностроительную продукцию можно продать на экспорт, прежде всего, если она покупается в своей собственной стране. Это во-первых. Во-вторых, конечно же, внутренний рынок, он определяет возможности, покупательную способность населения, которое является конечным потребителем любых видов продукции. Вот внутренний рынок для предприятий, организаций Харьковщины промышленных, это, конечно, возможности получения заказов на ближайшую или далекую перспективу. И очень важно, чтобы страна приобретала товары украинского производителя, давая ему возможности укрепляться и развиваться экономически, и готовиться к международным контрактам и реальному конкуренции на международных рынках. Что касается нашего энергомашиностроения, ну, вся энергетическая независимость страны, она, конечно, базируется на мощностях энергетических электростанций. Весь Днепровский каскад гидростанции ⁇ это все турбины и генераторы наших Харьковских заводов. И 100 блоков, уже половина из них прошли модернизацию. Это заказы, которые ну, мы реализовали совместно с Тяжмашем там, в течение 15 лет. Впереди еще 50 блоков. Мы надеемся и уверены, что это еще на 15 лет нам работы, нашим двум заводам. И в этой части нас поддерживает, нас как Украину поддерживает тот же ЕБРР о котором Виктор Николаевич говорит. Вот буквально в течение октября пройдет тендер, без малого на 70 миллионов евро. Да, тендер международный, поскольку деньги и БРР. Да, мы должны соответствовать предложению международных конкурентов. Участвует Siemens, участвует китайская компания, участвует Андрес австрийский. Мы готовимся, мы уверены, что и по технике, и по цене наша продукция с тяжмашем конкурентоспособна. Мы получим ну, я уверен в том, что мы, мы обязаны получить этот контракт и загрузить работы наши заводы на ближайшие там, 5 лет. Это вот один из ближайших примеров развития внутреннего рынка за счет внутренних ресурсов страны, когда финансируют там, Министерство финансов наши объекты строительные, и за счет международных фондов, которые реально сегодня направляют деньги европейского сообщества вот, на модернизацию энергоблоков и на поддержание э, производителей в Украине. Та же ситуация по э, атомной генерации. То есть у нас есть блоки, которые поставила Украина этот турбоатом, есть блоки, которые ставила силовые машины Российской Федерации. И мы, как э, украинский производитель, понимая, что мы, надо, во-первых, независимость энергетическую обеспечить собственными силами, мы занялись программой э, энерго, э, импортозамещения. И мы сегодня с энергоатомом подписали, вчера я был в Киеве, с Недашковским, президентом Энергатова, мы четко подписали те необходимые объемы работ по замене оборудования, по модернизации блоков не только нашего Харьковского турбин, но и российских турбин. И скажу откровенно, у нас вот сентябрь месяц уникальный для Турбата. Мы поставили впервые в истории завода, сделали ступень, седьмую ступень паровой турбины проточную часть силовых машин. Это научное решение, это техническое решение, которое наши конструктора разработали собственную лопатку, собственную технологию изготовления. Из титанового сплава мы раньше делали только из, из нержавеющего металла на наших турбинах. Вот мы установили на Хмельницком станции этот ряд титановой лопатки впервые в истории нашего завода и Украины. Откровенно говоря, наши заказчики не верили, что мы на это. И решимся, и реализуем. И вчера они об этом нам торжественно значит, заявили, поблагодарили. Будет пуск в ближайшую неделю. Это огромный рынок импортозамещение. Это дополнительная работа, которую мы принесли там, на наше предприятие. И таких примеров очень много. Развитие внутреннего рынка. Конечно, очень важно, чтобы украинские самолеты покупали, украинские авиакомпании, как пример, да. Ну, и, и так по-любому производителю. Вот мы боремся за этот рынок вместе с тяжмашем мы его развиваем. И это дает возможность и гарантии работы нашим харьковчанам, на наших харьковских заводах. Я бы хотел бы еще допомнить Виктора Георгиевича, мы активно и плотно вместе работаем. Вы знаете, когда вот мы подводим итоги работы программы социоэкономического развития за предыдущие года, мы видим массу проектов различного направления. Инфраструктурные, ЖКХ, энергетики, школа здравоохранения. Я хотел бы отметить, четкость работы на сегодняшний день и связка с областным советом, местными органами самоуправления в отношении реализации проектов фондов регионального развития. На сегодняшний день рабочая группа вот буквально вчера рассматривала проекты контроля и мониторинга тех средств, а это 152 миллиона гривен, и в каждом районе на сегодня идет реализация инфраструктурных проектов, мощных проектов, и даже некоторые в районах не верили, что такое может быть. Но, тем не менее, в этом году мы освоим эти 152 миллиона, и на следующий год мы уже отобрали, и в одни, одни из первых в Украине, в полном порядке подали проекты на сумму 226 миллионов гривен, которые, я надеюсь, будут в следующем году реализованы. Я благодарю вас за участие в программе. Надеюсь, что прочитать стратегию может любой харьковчанин. Да, она в открытом на доступе на сайте обладминистрации. И напоминаю нашим зрителям, что гостями программы «Отражение» сегодня были Виктор Коваленко, директор департ департамента экономики Харьковской областной государственной администрации и Виктор Субботин, генеральный директор «Турбоатома», председатель Постоянной комиссии по социально-экономическому развитию Харьковской области в областном совете. Я еще раз благодарю Спасибо. за участие в программе, вам за внимание. Всего доброго. До свидания. Спасибо.